Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас на зв'язку найкращий астролог не лише України, а й світу Влад Рос. Вітаю, Владе! Да, дорогі друзі, якщо хочете робити подарунки близьким і родним, заказувати на тарі карти, коли ви сюди соляри, завжди к вашим услугам. Плюс 38, 063, 524, 63, 24. По вайберу, по ватсапу, завжди легко зі мною зв'язатися. Хто не встиг записати ваш контакт, я нагадаю, що продублюємо обов'язково його в описі цього відео. А ми перейдемо до актуальних новин і почнемо з такої довгоочікуваної, чи кимось недовго очікуваної інавгурації Трампа, яка відбулася вчора. Відбулася вона з дуже великим розмахом, дуже помпезно. Але ж що насправді принесе? України, так як під час інавгурації е Трамп заявив тільки, що завершить усі війни у світі, але нічого не згадав про Україну. Чому так відбулося? Ні, ну, І несказательно все чітко сказав, що ті війни, які не починала Америка, він постарається закінчити мені прежде всього в Європі. Тому, і несказательно е значить, Дональд Трамп об этом заявив і чітко сказав. А далі. Дальше... Был разворот этой ситуации, уже сегодня он конкретно уже ответил на то, что э, на его big deal, великую сделку, конечно же, согласен Владимир Зеленский, он согласен пойти на сделку Трампа. Но вот э, Владимир Путин, или тот, кто выдает себя за Путина, пока Трамп говорит, что он не идет на эту сделку, и что он будет манипулировать уже Си Цзиньпинем на встрече, когда он с ним встретится в Пекине, а встреча с Си Цзиньпинем уже назначена. Он будет просить Великого кончего Китая все-таки закончить войну значит, в Украине КГБ-ФСБ. Потому что мы же понимаем, что они там предоставляют нам всякие куклы, а реально кто заправляет войну, и он находится, как всегда, в тени. Я могу вам очередной сказать, кто управляет этой войной, Сергей Королев. А, Влада. Путін сьогодні заявив також, що готовий йти на переговори, але тільки за повною капітуляцією України. Шізофрідія, абсолютно. Ну нічого, що чувака нічого не змінять місце з тими патрушими, які те ж саме прилетіли, сказав, все, здавайте всі території і уході із НАТО. Польща наша, Венгрія, Словакия надо. отправляйтесь до границ 97 -го года, где у вас там было НАТО, возвращайте Варшавский договор. Слушайте, люди, какие-то там деды сидят по 70, 70 лет, каждому из них там Шубортниковы, Шупатрушевы, что, что там, я не знаю, там, Лили Путины все, они живут 19 или начало 20 века. Им давая Ялтинскую конференцию, раздел мира, верните нам Варшавский договор, уже 21 век, новые технологии, везде эти самые искусственный интеллект, сейчас Маск полетит в космос покорять Марс, а эти дебилы живут 20 веком Второй мировой войны. Слушайте, ну просто какие-то извращенцы абсолютнейшие, которых надо просто уже свергать. И слава тебе, Господи, наступает год змеи, в год змеи всегда в Российской Федерации или в СССР, или в империи происходят перевороты, убивают их главного царя. Вот ждем это, я уже сто раз говорил об этом, ждем марта месяца, дорогие друзья. Потому что этого извращенца нужно просто уже окончательно и бесповоротно посадить на кол вообще Влада Цепиша или Влада Дракула, с которого был снят этот значит, персонаж, да, просто ну, уже конкретно вот этого идиотова, пришивого его недомерка, надо на кол уже посадить и уничтожить. Просто. Слушайте, ну я с удовольствием бы это сделал. Влада, ну ви дуже дійсно праві в тому, що мало того, що вони самі живуть, якби на початку ХХ століття, так і вони ще туди і нас, і інших хочуть затягнути, впевнена, і згідно з вашими словами, що їм це не вдасться. Прочинуй, железний занові смачіть. Значить, Ютуб закрили, значить, чого то їм так самий, не понравился вайбер да японський, закрили там. WhatsApp собирается сейчас уже прикрывать, уже сложно говорить, WhatsApp и тоже замедлили. Все, железный занавес везде. Сейчас начнется борьба против VPN, чтобы никто не смотрел никакого там ни Фегина, там, ни еще каких-то там людей. Просто блокируется. Скоро будет железный занавес, что может, выездные визы будут. Невозможно будет выехать из Российской Федерации без выездной визы, визы, как это было при Российской империи. Понимаете? Ну просто все. Какой-то ужас, запрещают астрологів, тарологів, нумерологов. Вот якщо би ви зараз були гражданки Росії, ну вас не було можливості консультировать людей. Ви під запретом, понимаете? в шумі? К вам придут і конфіскують имущество, і им скажуть, що ви займаєтесь вообще этим, хотел сказати мошенничеством. А ви знаєте, що мені стало відомо, що зараз, після заборони саме тарологів, астрологів, екстрасенсів в Росії, вони почали звичайно ну, з громадяни Росії почали шукати. Виходи саме на наших практиків, навіть із з тим посилом, щоб знайти своїх безвісти зниклих зеток. Е, дуже добре, що наші все ж таки практики свідомі і ніколи не підуть на співпрацю за будь-які гроші. Це я знаю точно із громадянами Росії, тому що це був їхній вибір і за їхнього мовчазної деяких мовчазної згоди. Так с ними и сталося. То есть, действительно, год кармы прошел, и он показал, кто на что заслужил. Но... Да, еще и одобрение этой войны. Смотрите, я всегда думал, с уважением относился к Ленину, даже был его учеником одно время. И он как переметнулся, если он раньше был против Путина, вдруг с 22 -го года полностью все, СВО мы там отберем, в области Украины. Ты, видите, это известный астролог, да, очень такой известный. Или есть такой Драган, который полностью, дорогие друзья, предатель украинского народа, Харьковский астролог уехал в Россию, и пропагандирует это, это ну, а, ну, СВО вот это и вот Россия это будущее Украина никакая. На какие же гады они, какие же отвратительные мрази вот. особенно, особенно предательство. Понимаете, тебя воспитала Украина, ты жил, ты был доцентом Харьковского вуза, и вот такой ты тварью стал вообще. Ну будемо спостерігати. А я хочу поговорити про те, що ні Путін, ні Зеленський не були присутні на інавгурації Трампа, але були присутні інші представники Росії, які нібито підтримують Україну і проти Путіна. Причому це було досить показово. Камери були націлені на ні на них. Це просто співпадіння? Чи, можливо, це щось означає, що вони готові цим показати, що вони справді проти Путіна, псевдо Путіна, як ви кажете, і готові співпрацювати з США проти нього? Ну, Хадарковський купив собі туди билет. це мільйонер, у нього куча, бабула мільярдером. Да. А Еларион, він давно працює на Трампа, входить в команду Трампа, у про він завжди у всіх своїх інтерв'ю за Трампа. Поэтому как бы свой человек, слушайте, два человека, которые там были, и они действительно как бы, борются против нынешнего режима. Но я могу вам сказать, если к власти придет Хардарковский, допустим, он точно никогда не придет, Ну, допустим, сделаем такую мысль. Как вы думаете, ему зададут этот вопрос, чей Крым? Я не уверен, что он скажет, что он украинский. Я совсем в это не уверен, абсолютно не уверен, дорогие друзья. Владе, тепер трошки відійдемо від політики світової, повернемося до України. Перед самою інаугурацією на вихідних, ворог дуже обстріляв, обстрілював Покровськ, палав центр міста. Так, ворог наблизився вже в притул, але все ж таки, поки ми тримаємо позиції, що ж буде далі з Покровськом. Ну, вот я делаю харарные вопросы. Последние три градуса, мертвые рыбы, паркурс будет также уничтожен, полностью стерт с лица земли, как и до этого Авдеевка, как до этого был это, Бахмут. Вот Покровская, к сожалению, кто у вас там квартиры остались, кто там выехал, ничего не будет, полностью будет стер с лица земли. Но наши будут там до последнего удерживаться и будут удерживаться до мирных переговоров или с эсфайра, окончания вот этой бойні да После того, як сі Цзиньпин встретится з дональдом Трампом. я уверяв що війна не закончиться і сисфаєра не будет, пока Дональд трамп не встретится с Си і Именно сі Цзиньпин может остановить эту кровопролитную войну мой прогноз а, також хотілося поговорити про те чи будуть після інавгурації такі масовані обстріли в україні чи все ж таки трошки вже піде таке спадання тиша поки все ж таки не почнуться ці переговори Не, наоборот, сейчас будет всплеск. Прям все, что может лететь, будет лететь по нам. Марс в оппозиции к Солнцу, дорогие друзья. Меркурий тоже жесткий аспект имеет к Марсу. Короче, получается, сейчас у нас особенно такие числа 23, 24, 25, особенно на день рождения Зеленского, который будет встречать свой день рождения в Америке и будет встречаться с Дональдом Трампом, дорогие друзья. Поэтому он, как помните, там в подкасте было не случайно затронуто 25 января, Зеленский с Карамзевским градусом будет встречать по совету некоторого астролога Влада Роса на свое день рождения в Америке. По крайней мере, он будет стремиться там встретить, и у него будет суперудачный соляр. Если он встретит свое день рождения в Украине, он может потерять власть. А вот если он в Америке встретит, то супер классно, он может продлить свои полномочия и все у него случится. Тем более, что Дональд Трамп хочет закончить эту войну, и Дональд Трамп, он же прямой человек, он может конкретно сказать, сколько человек погибло, либо ампутировано, либо ранено, да, со стороны украинцев он произносит цифру 700 тысяч людей, ровно миллиона потеря, значит, Российской Федерации. Вот такое соотношение сказал сегодня в своем интервью Дональд Трамп. А верить президенту Америки, который уже назначен президентом Америки, мне кажется, стоит. 700 тысяч людей погибло ни за что у нас. Ну, не погибло, а многие раненые, да, то есть, но, ну, по крайней мере, из них треть, это примерно почти 200 тысяч погибших, да, остальные раненые, это очень громадная сумма для нашей страны, очень, очень существенно. А там вообще миллион выпал в осадок, можете себе представить? До мене часто звертаються люди із запитом допомоги. Допомогти відкрити фінансові шляхи, відкрити всі дороги, гармонізувати стосунки, захистити від війни чи магії. Так як я не можу допомогти всім і кожному, я розробила серію амулетів. Амулети Золота фортуна, відкриття доріг, гармонізація стосунків, захист від війни та інших бід. Та захист від магічного впливу заряджаю амулети я по імені та дати народження кожної людини, хто звернувся до мене за допомогою. Термін дії амулет не має, так як по даті народження та імені я прописую цю позитивну програму у код долі людини. Тож, якщо цікаво, деталі шукай в описі цього відео. Влади, також хочу нагадати нашим підписникам, що якщо вони хочуть знати, де саме їх королевський градус день його народження, завжди також можуть звернутися до вас всі контакти в описі цього відео. Влади, поки ми з вами спілкуємося, я відкрила зараз новини, і така от уже цікава. Ми тільки проговорили про сідзіньпіня і Путіна. І поки ми з вами спілкувалися, з'явилася новина, що Сі Цзіньпін і Путін провели відеорозмову вже сьогодні. Раніше лідер Китаю спілкувався з новообраним президентом Трампом. Тобто вони от вже перша половина дня запису нашої програми, а от вже такі цікаві події відбуваються. Чи не, не міг уже Сі Цзіньпін сказати Путіну но-но-но? Я думаю, еще рано об этом говорится. Должен Дональд Трамп сама лично посетить Си -Зиньпиня. А предварительно уже какие-то разговоры могут уже идти. Но видите, там упираются. Там же говорят, сдайте нам все четыре области вместе с Запорожьем, которые они не владеют, и Херсоном. Внесите в Конституцию Крым, что он российский. Все эти четыре территории, значит, Донецкая, Запорожская, Луганская и Херсонская область, то они тоже теперь территория России. Запишите в конституцию Украины, что вы никогда не входите в НАТО, ну и вообще разоружайте, составляйте всего лишь на всего, я не знаю, там 80 тысяч армии. Ну полная, это полная капитуляция, понимаете, в чем дело? Мы на это не пойдем, от слова совсем. Поэтому очень важный переговор, это этот face-to-face, лицом к лицу, будь в Пекине между. Си Цзиньпинем и, значит, хотел сказать Илоном Маском, думаю, он там тоже будет присутствовать. Ну и между Трампом да, и Си -Зимпинь. Я думаю, эта встреча решит исход войны. Понимаете, не встреча Трампа или телефонный разговор с Путиным или Путиным, не даже встреча Зеленского уже, который готов пойти на все, что только закончилась война. Понимаете, даже на перевыборы президента Украины здесь, в Украине война закончится после встречи. если такое произойдет, что будет шанс ее окончить с Исфайр, да, Марс, тем более, на небе станет абсолютно неподвижным на третью годовщину. Это 23 значит, февраля, 24 февраля, с двадцать 23 на 24, как и была война, Марс на небе остановится. А Марс – это планета войны. То есть ее можно будет легко значит, остановить в конце февраля месяца. Понимаете? Но, скорее всего, это произойдет после встречи, Дональда Трампа і Сізіньпіння. Я, Я підчеркую, СИСФАР може бути, як ні странно, не після зустрічі Дональда Трампа або званка в Москву, а саме після зустрічі з Сізіньпінням. Я думаю, саме китайський лідер може закінчити війну. А наостанок хочеться поговорити і про ще більш приємні новини. Сили оборони України провели серію успішних ударів по російських об'єктах. Чи будуть ще такі серії? Да, дорогие друзья, скоро наши будут э, тромбиты лететь куда угодно, особенно по Урал вагонзаводу, куда-нибудь в Сибирь долетать, понимаете? Там я не думаю, что Уральские горы, что никогда мы не долетим до Екатеринбурга, мы еще там не дразнили их, не били по а, там. А, но самое главное, что мы уничтожили очень много в Тамбове на самом большом пороховом заводе. А без пороха ничего не сможешь как бы производить, и ничего не будет взрываться. Поэтому, дорогие друзья, выведен из строя самый большой пороховой завод. Может, не ненадолго, но, по крайней мере, на ближайшие месяцы в Тамбуле. Поэтому у нас супер классные в последнее время достижения. И дальше, и дальше мы будем больше и дальше бить в сторону Российской Федерации. Ну и главное условие Зеленский, о чем он будет говорить с Дональдом Трампом, если у вас, вы нам не даете ну, приглашение в НАТО, видите, мы не говорим, чтобы нас приняли в НАТО, мы просто приглашение в НАТО нам не даете, да? Ну, тоді, значить, у нас будет а, о, ядерное оружие. Ми об'являємо, що ми входимо в ядерний клуб. Тобто, треба вибирати, що да. Зеленський просто так пальцем не зробили, дорогі друзі. Просто так не зроблено. Владе, ну і ваші поради як зустріти а, новий рік змії. А, знаємо, що він приходить до нас в кінці січня. Які поради будуть від головного астролога? Ну, побольше пельменей, вот, китайської їди. Вот очень благоприятно красные фонари, изумрудные и красно-бордовые тона одежды. Да, что больше ну, очень сильно любит змея кролика почему-то на столе может быть кролик, да. благоприятного всякого рода такие закуски, я бы так сказал, не сильно жирные. Но ну, так чем больше растительности, тоже тем лучше. и а, змея любит также яйца. поэтому вот этот такой новогодний стол. Год начинается в час крысы в 23.00, не в полночь, а именно в 23.00 по киевскому времени с 28 на 29 число. Да. Ну и открывайте бокал шампанского, загадывайте свои все желания. И они действительно будут проецироваться в новолуние, потому что все, что мы закладываем в новолуние на год змеи, вот все планы, проекты будут сбываться в течение года. Поэтому задумайте все планы І проекти іменна з 28 но на 29 -е дев'ята числа влада надзвичайно вдячні вам за ваші прогнози з кожним тижнем. Вони стають все більш оптимістичними і радіснішими для України. Певнена, що так і буде, адже ваші прогнози неймовірно точні. Тож, дякую вам. Нашим підписникам нагадаю, що всі контакти Влада Роса знаходяться в описі цього відео. І ми не прощаємось з вами, а кажемо до нових зустрічей на каналі. Ясно бачу з Тетяною Гай!